Вы когда-нибудь задумывались, что на самом деле происходит с вашей едой в микроволновке? Микроволновое излучение практически уничтожает все полезные питательные вещества и витамины. Вы, по сути, едите облученную, мертвую еду. Такая пища может провоцировать серьезные заболевания, в том числе повышать риск развития рака. Задумайтесь о своем здоровье, прежде чем в следующий раз нажать кнопку «Старт».